Добрый день, мои дорогие подписчики. Сегодня хотелось бы поделиться с вами, что мы принимали от кашля. Именно бывает, знаете, ничем не вылечить. И здесь средство есть. И оно очень простое. Очень. Может, до боли кому знакомо. Кто-то кому-то, знаете, рассказал уже, кто-то знает об этом. Но я должна вам рассказать обязательно. Может, кому-то это неизвестно, и кому-то это поможет. Мне тоже этот волшебный напиток подсказали, и я должна с вами поделиться. Потому что нам что назначает, как мы приходим? Куча таблеток, а то и антибиотиков. Это очень страшно. Незачем. Народные средства мы все забыли. А зачем? Легче таблетку съесть и ждать эффекта. Нет, ребят, так не работает. Не работает. Давайте окунемся, как наши бабушки, дедушки лечились. Я много рецептов буду показывать, рассказывать. Если вам это интересно, то пишите мне. Очень много знаем, очень много. Только забываем. Просто легче съесть таблетку. И все. Но таблетка-то не помогает. И сегодня я хотела бы средства вам, можно даже волшебный напиток, о волшебном напитке рассказать, который вылечивает бронхи, кашель. Это средство настолько волшебно, что даже можно и деткам. И поверьте, улетучится ваш кашель, очистятся бронхи от слизи, от всякой гадости, которой сейчас и так на земле очень много. Но не будем далеко копать, будем друг другу подсказывать, делиться. Что нам понадобится для нашего волшебного напитка? Как вы уже видите, это какао-порошок. Да, какао-порошок. Но, опять же, какао должно быть настоящим. Не несквики, не какие-то там размешанные, а именно этот какао-порошок, золотой ярлык, вот Красный Октябрь. Он продается везде, поверьте. Мы его брали в Магните, покупали. Сразу вам подскажу, где он продается: в Магните. Если вы какую-то марку другую знаете, порошка, то, пожалуйста, какао-порошка, то, пожалуйста, пользуйтесь. Но это, поверьте, проверенный. Дальше, что нам понадобится? Какао-порошок, чайная ложка, без горки. Еще раз говорю, без горки. Либо пол чайной ложки с горкой. Возможно вымерить, поверьте. Дальше, второе. Нам понадобится внутреннее свиное сало. Я беру в деревне у бабушек, тоже поспрашивайте. Потому что бабушки или кто, знаете, знаете, у кого, может быть, соседи или бьют свиней, то есть вы знаете, проверенные, пожалуйста, купите у них. А так в деревне, я думаю, можно найти внутреннее свиное сало. Его понадобится пол чайной ложки. Ну, мы ложим уже, знаете, получается, даже уже чайную ложечку можно и полную, только без горки. Чайную ложку. Итого у нас получается какао-порошка, чайная ложечка без горки, и внутреннее сало тоже без горки, чайная ложечка. Если у вас нету внутреннего сала, вот сейчас надо, в аптеке продается тоже проверенный барсукор. Сейчас я вам покажу барсукор. Его даже можно принимать по чайной ложечке, там инструкцию найдете. Сейчас я наведу, а то у меня оператора нету сегодня, извините. Чайную ложечку деткам, маленьким деткам, как только чувствуете, заболели, сразу давайте этот барсучок, барсукор, я его называю барсучок. Он продается в аптеке, во всех аптеках, поверьте, если у вас нет внутреннего сала.
Поверьте, работает, помогает. Не раз спасал тоже. Вот этот барсукорчик даже. Это можно для взрослых сделать. Либо, если у вас нету, в данный момент, нету у вас внутреннего сала при себе, вот так вот сделать. Тоже чайную ложку, даже можно побольше, с какао. Я сейчас покажу, как это вообще выглядит, как этот рецепт готовится подробно, чтобы вы увидели. Сейчас про вот этот барсукор. И деткам по чайной ложечке, даже просто так давайте, когда вот приболели, еще кашля нет, сразу же давайте барсукорчик. Поверьте, 2-3 дня и все. Все пройдет. И всякие простуды. Как рукой сняло. Работает. И еще грудку. Грудку себе сами натирайте барсукорчиком, если у вас нету внутреннего сала. Но внутреннее сало лучше, поверьте. Лучше работает. Натрите себе, либо деткам грудь. Обязательно. Вот этим жирком. Еще, кстати, не сказала, возьмите лучше не в капсулах. Есть барсучий жир в капсулах. Просто будут спрашивать, если. Возьмите обязательно жидким, потому что он лучше. Уже и в капсулах принимали и так. Вот этот барсучок лучше идет. Именно такой в жидком виде. Вот здесь у нас 100 мл. Сразу берите 100 мл. Но это вы должны в холодильничке держать. Обязательно. И это работает. Грудку намазали. Попили какао с барсучком. И у вас все пройдет. Поверьте. Это работает, это проверено, все пройдет. Как рукой сняло, как будто и не было. Хочу вам рассказать, что дает сало нашему организму. Укрепляется иммунитет. Благоприятно влияет на сердце и сосуды даже. Представляете? Содержит незаменимые жирные кислоты, которые участвуют в строительстве клеток организма. А сколько в нем полезных витаминов. В нем витамины А, Е, К, Д, микроэлементов. Лецитин содержится в внутреннем сале. Нормализует также, кстати, нервную систему, так как в сале содержатся мононасыщенные кислоты, которые снижают раздражительность и увеличивают уровень физической активности. Потрясающе! Укрепляет костную ткань. Кислоты, которые содержатся в внутреннем сале, позволяют организму активно поглощать кальций, необходимый для наших костей, зубов. Обязательно в рацион наших деток обязательно приучаем по чуть-чуть сальца, но кушать обязательно. Там не надо много. Чуть-чуть, то есть там, как столовую ложечку, вот такой вот кусочек с супиком обязательно в рацион вносим своим деткам. Так как он повышает сопротивляемость к вирусным заболеваниям, справляется с авитаминозом, понимаете? Вот сейчас такая погода, обязательно сальце вводите. Свое питание и деткам приучайте. Обязательно приучайте. И, конечно, если кашель, втирать в область грудной клетки. Что делает внутреннее сало, когда мы втираем в грудную клетку, да? Сало удерживает тепло, увеличивает кровоток и способствует выведению мокроты, что вот самое главное. Какие там таблеточки? Таблеточки не помогут. Даже внутреннее сало подходит деткам, еще раз повторюсь, деткам. И деточек лечите. Средство борется с кашлем не только снаружи, не только, вот мы помазали грудную клетку, это тоже хорошо.
но и изнутри. Дело в том, что внутренний жир получил свое название из-за нахождения внутри животного. Что он делал? Он окружает органы животного, да, и защищает их от температурных и механических повреждений. Как внутреннее сало воздействует на наши дыхательные пути? Вот вам, наверное, будет интересно. Это средство смягчает спазмы. Вот оно как работает, превращая сухой кашель во влажный, что позволяет максимально быстро вывести вредные токсины, которые скопились, да, и микроорганизмы. Помимо даже этого происходит что? Согревание тела при температуре, да, когда у человека, когда он болеет, и снижает жар, да, снижает жар. Это, можно сказать, суперсредство. Обязательно пользуйтесь. И выбрасываем все таблетки, а тем более антибиотики. Пробуем свои натуральные средства, которые испокон веков пользовались наши бабушки. Теперь мы будем. Что нам понадобится, да, опять же, и сколько? Вот примерно, сейчас чуть-чуть поменьше. Вот столько нам понадобится какао. Вот. Вот у меня примерно вот так вот выглядит. Вот сюда бросаем. Ну, чуть-чуть я побольше. Вот так еще добавлю. Это у нас было какао. Добавляю сразу водичку. Вот у меня в стаканчике, ну, целый стаканчик водички. Сюда выливаем. Специально замерила примерно 200 грамм водички. 200 грамм, ну, целая кружечка воды. То есть вот у нас уже получился такая коричневая. Залили мы с вами какао водой. Теперь ставим на кипячение. Ставим на кипячение. Сейчас газ включим. И теперь какао будем кипятить. Ну, минуточку так прокипит какао. Сварить его надо. Давайте вот так вот, чтобы видно было. Его надо сварить. У нас с вами какао закипело. Маленечко мы его поварим. Прокипятим хорошенечко. Так. И можно убирать в сторонку уже. Разливать уже в чашечки. Маленечко сейчас оно остудится. И мы с вами добавим внутреннее сало. Чайную ложечку, либо пол чайной ложечки. Вот такой лечебный напиток мы с вами сварили. Теперь добавляю внутреннее сало. И все. Лечебный напиток готов. Выпиваем его горячим, обязательно горячим. Кому-то покажется он невкусный. Скажет, не буду пить, зря. Поверьте, зря. А что вкусно-то? Вкусно конфетка, правильно, пирожок. Да? Таблеточку съесть быстренько, которая не лечит. А это средство, поверьте, проверенное. И проверенное временем. Желаю здоровья вам обязательно. Берегите себя, берегите своих деточек. Да, конечно, надо над детками будет поскакать. Знаете, прибауточки, шуточки, прибауточки, ничего страшного. Есть такое слово «надо». Надо, и все. Выпили и баинькать. Поверьте, это работает. Будьте здоровы, берегите себя. Сейчас такая еще погода-то, видите, февраль,
Лучше бы был морозец бы такой, знаете, как раньше. Ух, такой прям идешь, аж снег хрустит. Хлопушки такие огромные. Красота. Именно морозец. А сейчас слякоть, дождь. Нельзя нам ни болеть, ни простывать. Так что берегите себя и бережем себя. И делаем натуральные средства. Волшебные натуральные коктейли. Будьте здоровы. Всем пока-пока.